Грибы повсюду, дорогие друзья. Надо только внимательно присмотреться. Зонтик торчит. Вон еще грибы. Вон еще всяческие грибы. Рядовки, млечники, сыроежки. При желании найти можно все. Как мне друзья пишут: где ты находишь грибы? В лесу ничего нет. Вот просто сворачиваю с тропинки. Просто сворачиваю с тропинки. Смотрите, что тут только нету. Вон грибы, вон грибы, вон грибы. Так, а вот это похоже что-то благородное. Маховик или польский. Ну, это надо будет посмотреть. Так что вот так. Смотрите, какой огромный грибище. А там что-то красивое. Что-то красивое. Так, я сейчас польский нашел. Скорее всего, это тоже польский. Панский гриб. Да. Грибы в папоротниках. Грибы без папоротников. Что-то здесь так сосна скрипит стрёмно. Вон она еще упала. Но не до конца. Эпик фейл будет, если она еще рухнет. Смотрите, какая красота. По крайней мере, если это не съедобно, то... А вот здесь зеленые маховички притаились под папоротником. Бархатистые. Но я их брать не буду, потому что я пришел сюда целенаправленно за груздями. Потому что я уже несколько штук нашел, и мне, чтобы сделать партию засолки, нужно... Ой, а там такие красавчики торчат. Нужно еще несколько груздей. Смотрите, какой идеальный, как с картинки. Ну как можно устоять и не взять? Найдем ему применение.